У Луганск в прямом эфире. Вот я то же самое прошу у Луганска, что я просил у Донецка. Расскажите нам про то, что происходило в течение дня. Здравствуйте, Сарин. В Луганске сегодня выборы не проводятся. Все избирательные участки закрыты, они не открывались, и, собственно, никакой подготовки к избирательному процессу не велось. Утром приходили люди на избирательные участки, спрашивали, там, будут ли выборы. Им отвечали какие-то технические работники в школах, в детских садах о том, что выборов не будет. В обед объезжали представителями Юго-Востока все избирательные участки, проверяли, проверяли, все ли они закрыты, входы и выходы, чтобы там не находилось людей. В целом, вот Луганск не голосует, и все, все пока спокойно и стабильно. По области ситуация иная. В области э, голосуют э, два э, округа, это на севере области. В частности, это такие города, как Сватово, Кремена, э, Белогодск, э, Старобельск. Э, там выборы э, более-менее идут спокойно, однако э, есть проблема в Новайдаре. Там были, было совершено нападение на четыре, участка, на четыре участка, избирательных комиссий, у них изъяли бюллетени. После этого боевики, раскрушив там избирательные участки, попытались уехать, однако встретили национальную гвардию, которая за ними погналась, начался бой. После непродолжительной стрельбы подъехала подкрепление к национальной гвардии Бой продолжился. К счастью, террористов удалось задержать Две, два автомобиля у них изъято, на которых они перемещались. Один человек, насколько известно, убит, один ранен. Но пока у милиции, ни какие другие источники не называют, чьи это пострадавшие. Вот ситуация пока такая. Спасибо.